хотелось бы поблагодарить комитет а конференции за да, приглашение к участию, за выделенное время для выступления. Вначале пару слов о компании, которую я представляю. Компания Аптек технологических решений в областях науки, образования, медицины и промышленности. Наша цель – создание и развитие долгосрочных партнерских отношений с нашими заказчиками, основанное на доверии и сотрудничестве. Следующий файл. История компании «Карлсейс» начинается с 1903 года, когда был открыт третий торговый дом в Санкт-Петербурге. Уже в 2000-м было открыто представительство в Москве. После этого практически в каждой Советской Республике бывшей у нас есть представительство. Вот география, где расположены наши представительства. От Молдавии и до Владивостока. В каких областях мы предлагаем решения? Это материаловедение, клеточные технологии, медицинские технологии, электронные и нанотехнологии, индустриальная метрология, патанатомия, миногистохимия, дополнительное оборудование, а также планетария. марки, бренды, которые эксклюзивно представлены нашей компанией. Первоначально это была компания Carl Zeiss, она так и называлась. После того, как у нас добавились другие бренды, мы стали называться Аптек. Carl Zeiss — это световая микроскопия, лазерная сканирующая микроскопия, офтальмологическое оборудование и хирургические микроскопы. Thermofisher Scientific – гистологическое оборудование, расходные материалы, реагенты, приборы ИГХ, Аутоксильное оборудование. УФСК, станции для вырезки, холодильники, аутопсильное оборудование. 3 d цифровые сканеры, программное обеспечение. И метасистем э, это программное обеспечение для автоматического поиска и распознавания специфических объектов, проведение автоматического корректипирования и фиш-анализ. К теме самого доклада – это лазерная микродиссекция. На этом файле вы видите внешнее изображение системы. Состоит она из самого микродиссектора, который снял от микроскопа, исследовательский микроскоп, инвертированный исследовательский микроскоп, аксиообсервер, контролирующий компьютер, мониторы, камера. Назначение системы – это точное, точечное выделение генетического материала из биологических следов преступления. Лазерная микродиссекция э, э, позволяет успешно решать задачу проведения э, микроопераций с биобъектами, выделение интересующего объекта, его катакультирования из имеющего биологического материала без повреждения э, и загрязнения. Следующий пожалуйста. Что собой представляет эта система? Она состоит, основана на действии импульсно-отвердотельного лазера 355 нанометров, ультрафиолетовый спектр, терапевтический класс А. Это означает, что наносит минимальное воздействие на окружающие ткани, минимальное воздействие на ДНК, РНК и белки, то есть не разрушают их долговечный очень срок и высокая точность вески. Юля. Как работает система? Принцип работы из трех процессов. Первое – это обнаружение интересующего материала. Следующее – это его иссякание, либо диссекция. И третье – катапультирование. Всего три коротких процесса, которые длятся наносекунды. Лазерный сфокусированный ультрафиолетовый луч мощностью 10 в 11, 10 в 13 степени ватт на сантиметр квадратный фокусируется чуть ниже интересующего объекта на мембране. Плотность э, настолько высока лазерного луча, что происходит разрыв молекулярных связей в объекте и э, происходит образование микроплазмы. Этот процесс, э, этот процесс есть и в катапультировании, и в вырезании. То есть микроплазма образуется очень быстро, считанная от э, пикосекунд до на наносекунд. Весь процесс контролируется с помощью компьютера мощность луча, длительность, точность вырезания. Все записывается на камеру и хранится в управляющем компьютере. Принцип действия вот образования микроплазмы – это фотохимическая абляция, процесс уноса вещества с поверхности твердого тела без образование без теплообмена с окружающей, с окружающей средой. Именно на этом процессе основано действие микродиссектора. Вот следующий файл, давайте увидим, как это в действии. Видеофрагментик, который демонстрирует. Сейчас лазерный луч вырезает объект интересующий. Сейчас происходит катапультирование его. Катапультирование против силы тяжести вверх. И в улавливающем контейнере будет находиться интересующий вас объект, не поврежденный, очень чисто выделенный, сохранение морфологии. Вот мы видим под объективом вырезанный объект. Можно производить микродиссекцию как со стандартных архи архивных файлов так и со специальных файлов э, так и со стандартных со специальных стекол с мембраны преимущество использования мембраны в том что мы можем вырезать полностью объект не повреждая его э, сохранением морфологии в то время как э, с архивного файла когда вырезается объект морфология не сохраняется у вас будут мелкие кусочки мелкие фрагменты ткани. Защифраю, сейчас э, на видео мы увидим, как вырезается объект с э, мембранного стекла. Внизу плейлись. сейчас он будет. Вот он уже вырезает. Красным он сначала обозначил линию разреза, сейчас вот будет лаб работать лазер. Вот происходит вырезание. И сейчас катапультировано Все, объекта нет. Вот улавливающий контейнер, в крышечке этого контейнера находится объект. Вот он под объективом. Все дальнейшие исследования можно проводить, генетические и так далее. Это э, вырезание объекта с обычного архидного стекла. Сначала контуры вырисовываются, потом работает ваза. Архивное стекло можно положить обратно в архив, так же, как оно было в детстве, маленького кусочка. То, что вы увидите сейчас, это будет не цельные, а микро, микрофрагменты. Вот. Нет, без стекла, конечно же. А стекло остается на месте. Покровное стекло убирается. Покровное стекло остается и сдается обратно в архив. Да, нет, это не предмет. Без, а, без покровного стекла, то есть. Можно порадить. Да, и если целлуидином покрытый. Любые архивные файлы, которые у Если пленка покрыта, то может пленка нет. Нет, пленка нет. Следующий файл демонстрирует, как можно вырезать отдельную хромосому. При этом, если вам что-то мешает, можно сначала это все тоже осечь. Вот Мы видим, что разрушается близлежащая хромосома. А теперь происходит обрисовка той хромосомы, которая нам нужна. Вот ее вырезают. Сейчас происходит катапультирование. Все вот отдельная хромосома, отдельно взятая хромосома. В видео вы увидите, как можно использовать для непосредственных нужд судмедэкспертизы. То есть, когда анализ мазков у жертв насилия, когда там у вас в москве находятся и клетки эпителия, и сперматозоиды, чтобы отделить непосредственно сперматозоиды от клеток эпителия, микродиссекция – это вот, большое преимущество использования. После этого можно использовать выделенные чистые сперматозоиды для анализа коротких двойных повторов, либо для генетического профиля. В данном случае вот показано, как эпители можно использовать. Тоже сначала происходит вырезание его, потом отдельные эпители а у вас находятся пробирочки. Все это можно использовать для генетического анализа. Следующий файл. Это можно точно так же только сперматозоиды вырисать, определенный сперматозоид в светлом поле, флуоресцентное обнаружение сперматозоидов. Можно в ручном режиме, можно в автоматическом режиме обнаруживать тот сперматозоид, который вам нужно. Тоже катапультировать его, использовать для дальнейшего генетического профиля. А сейчас маленькое видео, демонстрирующее, насколько лазер очень... Живой объект остается живым после его катапультирования и вырезания. Это вырезается какой-то мелкий нематода какая-то. Она живая, видим, что движется. Происходит катапультирование. Вот нематоды уже в улавливающем контейнере превосходно себя чувствуют, также продолжают двигаться. Демонстрация э, безвредного э, лазера. Лазер терапевтический, класс А. Вот еще один червячок. Шо он двигается. Сюда он чудесно себя чувствует уже в выделенном. Еще несколько видео, демонстрирующие, как происходит вырезание объекта катапультирования. Это опять-таки с мембранного файла. Вот происходит вырисовка сначала, вручную вырисовывается, вы определяете контур, вы определяете границы, размеры нужного объекта. После этого уже будет работать лазер. И сейчас лазер работает. Очень тонкая линия у лазера, как можно видеть, очень тонкий срез. плавающем контейнере. В принципе, да. Все последние я... файлы, которые демонстрируют авторежим, автоматическое вырезание, катапультированное. Автоматический поиск. И поиск, да, можно задать поиск, здесь автоматическое вырезание. за внимание. Если есть вопрос. вопрос есть? Спасибо вам большое.